Вітаю всіх в цій студії. Мене звати Крилова Гераківіля Михайлівна, я директор центру психологістичних досліджень. Що я хочу сказати про Олега? Ну, це людина, яка сама себе зробила. Він за фахом він економіст, і він зміг зробити великий, скажімо, скачок у своєму житті, великі зміни, і він почав знімати фільми. І ці фільми виявилися дуже. То Ой, я вибачаюся, я трошки хвилююсь, все, що зараз щось завжди трапляється з за Олегом, і просто дуже важко говорити. І він творча людина, він постійно в нього в голові була постійна творчість. Він думав за майбутній фільм, який він хотів знімати. І, до речі, по такий рок долі, значить, цей фільм був про. Людину а, а, про події 90-х. Всі знають, що 90-ті роки а, був Рекет, був дуже страшні часи. А він саме хотів зняти фільм а, про внутрішній стан людини, а, яка була в ці, а, ну, в ці часи. І фільм називався Носоріг. А він виграв Гроші він він для зйомок зйомок цих фільмів. Він був повний творчих планів натхнення, і єдина його вина перед Росією це тільки те, що він любив Україну і він не хотів, щоб Україна розділялася на шматочки, і він був проти анексії Криму. І можливо, це комусь не сподобалося також, можливо. А нові е, е, колабораціоністи з Криму дуже хотіли показати, як вони гарно працюють, і вони трошки переплутали реальність, яка є з тими творчими планами, е, які були в Олега Сенцова зняти фільм про бандитські 90-ті. Можливо, вони перепутали реальність та видумку та художній замисел і. Положили свої звинувачення, ну саме його художні замисли положили в основу своїх звинувачень. Ну, це що я хотіла сказати. Дякую. Здравствуйте. Микрофон, здравствуйте меня зовут александра арчакова я действительно знаю олега сенцова это действительно замечательный человек и вот наше волнение наши переживания не совершенно объяснимы потому что олег был замечательным он и есть замечательный человек и на самом деле нам просто его очень не хватает поэтому мы бы очень хотели приложить все усилия, чтобы Олег был с нами, Олег был на Украине, и Олег сам рассказал о себе, о своих творческих планах. Хотел просто сделать маленькое дополнение, дополнение к тому, что сказала Юлия, чтобы было понятно, о каком человеке мы говорим. Когда начались вот эти вот непонятные на первый взгляд события в Крыму, в самом в середине февраля, в конце февраля, Олег Пошел и купил билет и сразу начал собираться. Когда мы начали его спрашивать, Олег, что ты делаешь? Там вот а, непонятные события, здесь Киев, а, здесь революция, здесь твои друзья, а, ты находишься в кругу своих друзей, он сказал, нет, а Симферополь ⁇ это мой дом, Крым ⁇ это моя родина. Я не могу оставить свою родину, я не могу оставить свой Крым. Я очень люблю свою землю, там моя родина, там моя семья. А, и вот сейчас этого человека, который является патриотом, который любит Крым, и для него, кроме, это не пустые слова, не ромбик на карте. Симферополь ⁇ это не просто город, который находится где-то в Степи, да, для него это Родина. И когда говорят, что он террорист, он хотел что-то подорвать, мы все понимаем, что то, чего ты любишь, ты никогда не причинишь зла. Поэтому подорвать, вести террористическую деятельность, он в принципе не мог, потому что творческий человек, любящий человек, на это просто не способен. У меня все. Дякую, Прошу. пане Сергею. Маєте что додати? Маєте щось что-то yeah. Так, так ну, Поменяйте сам, пожалуйста. Сериков Сергей Владимирович, активист помранчевой революции и активист Евромайдана, псевдоним Серко, запорожская сеча из Запорожья. С 1 декабря по 20 февраля находился включительно на Евромайдане. 26 февраля я уже был в Симферополе, и с этого момента э, на своих двух э, собственных автомобилях оказывал помощь нашим э, военнослужащим, нашим э, частям в Крыму, пока они не начали сдаваться. Потом эту помощь забирал, когда они сдались, и перевозил на наши блокпосты пограничные, на Чангаре. Ну, три э, – Чангар, Чаплинка и Армянск. Вот, э, мы обеспечивали наших пограничников, десантников. Вот, обеспечивали их вывод, в том числе я на собственном, на собственном автомобиле перевозил, до сих пор перевожу вещи военнослужащих, их семьи на материковую часть. Так случилось, что, скажем так, я как активист и не зарабатывающий на этом деньги, мне нужно было только на заправку моего собственного автомобиля. Вот, деньги проплачивал, давали деньги различные структуры, различные организации. Чаще всего это была благотворительность киевлян, моих друзей. Почему-то деньги, которые собирались через другие официальные министерства, сюда до меня не доходили. Вот. Я же оказывал помощь адресную, с личных средств, и также, вот я говорю, на собственных автомобилях я перевозил. И так получилось, что мне э, довелось э, встретиться с Олегом Сенцовым. Я не знал, до последнего момента не знал, что он какая-то известная личность, кинорежиссер. Вот, э, э, значит, первый раз я с ним встретился после Курултая крымского татарского э, народа 20 марта. В Бахчисарае, вот куда я отвозил от украинского дома, вручил Джамилеву каску, и на обратном пути в северной части Симферополя мы встретились с Олегом, где он мне передал личные свои средства на заправку моего автомобиля. Вот там мы с ним познакомились, впечатление, очень хороший человек, мужественного вида, твердый Понимание, что несмотря на то, что он, я так понимаю, житель Симферополя и Крыма, но он не отделял себя от Украины. Вот, и очень многие, я вот сталкивался с, с такими вещами не раз, это офицеры наши, которые, имея собственные квартиры, на берегу моря, они от этого отказывались, переезжали служить на материковую часть. Вот. Это на уровне командиров частей и т.д. и т.п. Вот. Последний раз с Олегом встретился буквально через день, то есть 20 марта, и через две недели последний раз была встреча на южной, по-моему, окраине Симферополя. Также он передал деньги, свои личные средства на заправку моего автомобиля. Вот. И была назначена еще встреча для того, чтобы еще раз он заправил меня, еще раз сослуживаться. То есть я перевез командира части э, САК, и потом я еще должен был перевозить сослуживца. Вот. Я перевозил Мамчуровцев, перевозил командира корабля э, Прилуки, который передислоцировался с Севастополя в Одессу, вот, поэтому мне это знакомо было. Вот. Я еще раз хочу сказать: ни, никаких намеков, и тем более я, как водитель, который пересекал на собственном автомобиле блокпосты, подвигался тщательнейшему обыску как украинских, так и российских пограничников. Сначала это были беркутовцы наши, эти, которые перевертыши, вот. потом это были российские структуры. Обыск был очень тщательный. То есть, чтобы, допустим, я лично что-то перевозил запрещенное и вручал, допустим, Олегу, такого быть не могло быть, потому что ну, очень тщательный досмотр проверялись документы. Вот, даже несмотря на то, что я активист Евромайдана, ну почему-то вот меня даже я шутил, конечно, что в список, возмущен был, что у меня не было в списке активистов, когда паспортные данные сверяли. Вот у них -то была у вот такая толстая тетрадь вот этих вот наших активистов. Ну вот меня не было в списке. Вот. хочу хочу заявить возмущение. Еще раз хочу э, значит подтвердить, что никаким террористам я должен был здесь встретиться с, с журналистом Риа Новости Захаром. Но он, к сожалению, не дождался, улетел в Москву. Вот. Хочу еще раз призвать масс-медиа осветить этот момент, что человек не обычный патриот Украины, как и многие другие рядовые, которые не светились, не бегали, не кричали, вот тут вот я такой герой Майдана или чего-то. Вот я, например, 20-го уехал, 20-го я здесь был и 26-го я был в Симферополе. Ну, чем реже я появляюсь здесь в Киеве, тем у меня настроение более нормальное. Після появления в Києві у мене настроєння падає. А з того, що я вижу. Дякую. Скажіть мені, будь ласка, чи відомо комусь із вас обставини перебування Олега зараз у Москві? Чи є якийсь з ним зв'язок? Чи є взагалі якась інформація про нього зараз? Ні? Ні в кого? Ми знаємо лише, що у нього дуже великі проблеми для при зустрічі з адвокатом. І ми знаємо, що буквально декілька годин тому і висунули звинувачення, що він є е, активним е, членом права, учасником права сектору. Просто, ну, Чи відомо у, вам про такий факт? Е, ви знаєте, воно було б, як то кажуть, смішно, якщо, якби, якби не було б так грустно. Це просто, ну. Тобто ну, сенсі... ви не маєте інформації про те, що Олег може бути членом правого сектору? Я... Глибоко переконана, я особисто, що він не мог не міг бути членом правого сексу. Це він творча людина. Він не займався Розумію. політикою. Розумію, просто я хотів це почути. Чьи, да, Хотелось немножечко добавить, что на самом деле Олег Сенцов был патриотом, но не был никогда человеком с правыми какими-то взглядами. Его взгляды касались только того, чтобы его страна, его родина была чиста, была аккуратна. И те взгляды, которые разделяли миллионы людей, да, мы хотели все одного и того же, но никак это не касалось инструментов в виде там, правых взглядов или каких-то тем более правых действий. В принципе нет, никогда, не при разговорах, он твердый человек, но эта твердость основана не на правых взглядах, а на его личных жизненных убеждениях а, и на его жизненных поступках. А, мы знаем, что быть режиссером, как шутит сам Олег, нужно иметь характер а, прапорщика и душу, и душу романтика. И боль, это слова Олега, извините. А, че? Так, будь ласка. І коли він їхав до себе додому, Сімферополь, а він сказав: Я їду знімати кіно. Я хочу знімати кіно. Чи були якісь спроби, намагання уже е, у вас е, налагодити процес комунікації, принаймні, або звільнення, почати звільнення Олега через державні установи, міністерства і так далі? Розкажіть, будь ласка, про це трохи. Так, звичайно, ми співпрацюємо з МІДом. Я не могу трохи больше, потому что это все рабочий процесс. Я, со своей стороны, пользуюсь возможностью, что я пересекаю и продолжаю пересекать границу Украины и Российской Федерации, Крыма, это уже Российская Федерация. Я пытаюсь как-то донести и пользуюсь возможностью, я готов заявить и российским масс медиа на российской территории, подтвердить, что. Я неоднократно пересекал границу, неоднократно с ним встречался, и ничего противозаконного я не перевозил, не вручал и не замечал за этим человеком. Вот. И э, то, что он мне в разговоре один раз пожаловался, что за ним следят, и довольно-таки серьезно следят, потому что он даже вычислил, каким образом он менял телефон, и вычислил, что все равно они устанавливают эти спецструктуры, устанавливают, что они за ним следят. Як чи інакше добре чи погано вас почули? Я вас запевняю. Чи є запитання у когось із колег? Угу. Які е, наступні кроки, ну без можливо відкриття якихось тактичних е, деталей, ви бачите можливими? Е, що саме очікуєте, може бути наступним кроком України як держави, яка має захистити е, свого громадянина? Через дипломатические каналы это раз. И со своей стороны, все-таки достучаться до российских масс-медиа у меня есть выходы на Башкир, информагентство, агентство, есть. то есть использовать различные выходы, потому что Россия она все подает информацию по-другому. То есть, они взяли стрелочника они его бьют. Вот нам как-то надо немножко перехватить инициативу и где-то попытаться уклиниться, показать, что это не все так, не все черное в Украине, как это все пытается показать там. Вот. Ну. Я бы хотела немножечко додать. Со своей стороны, в моем понимании, патовая ситуация, что гражданина Украины задержали на территории государства Украины, и при этом мы говорим, что мы делаем для этого, что делает государство, да? некое государство, которое ведет противоправные действия, что мы можем сделать с агрессором. Безусловно, масс-медиа – это замечательно, безусловно, МИД – это замечательно. Мы, в свою очередь, надеялись, что где-то включатся и силовые структуры. Мы понимаем, что у нас сейчас на Востоке опять идут некие противоправные действия, да, оценок к этим действиям очень много. И, в частности, выпустили журналистов Live News была надежда, что будет обмен. Поэтому мы и не исключаем в том числе и втручание СБУ, и все-таки обмен. И да. можете вы сказать про то, что все высунутые извинения против Олега є неправдивыми, в я брехнею? Так да. Мы можем утверждать, каждый из нас со своей точки зрения. Да. да это... Добре. Да, я Дякую что... за информацию. Бажаємо вам успехах у ваших спробах звільнити Олега. Тримайте нас в курсе, как развиваются події. Дякую еще раз. Один момент хотел бы. То, что я обговаривал с Олегом, значит, по поводу вот предыдущей темы обсуждался вопрос о жертвах, да. Вот я глубоко возмущен темой, что замалчивается количество жертв. И ну, и знаете, не, не везде на... говорится. Не я тема хотел бы, брифингу. я хотел бы, чтобы присутствующие. Чего? Это не є тема нашего брифинга, тому по Олегу... Не, я, я лично Дякую от себя как велике. руководителя, чтобы Дякую вы почтили память всех, всех, вот с минуты молчания, пожалуйста, всех. Там людей больше тысячи человек, это я вам даю практически точно. Знаете, пожалуйста, минуту, ну, давайте почтим память це этих тому, людей. Спасибо ну...